Песня о царе Иване Васильевиче, его опричнике и славном купце Калашникове. Исполняет Валентина Прокопенко. Здравствуйте, люди добрые! Вы послушайте песню русского поэта и драматурга Михаила Юрьевича Лермонтова. Песня про царя Ивана Васильевича, молодого опричника и удалого купца Калашникова. Ох ты, горести, царь Иван Васильевич! Про тебя нашу песню сложили мы, про твоего любимого опричника, да про смелого купца, про Калашникова. Мы сложили ее на старинный лад, мы певали ее под гуслярный звон и причитывали да присказывали. Православный народ ею тешился, а боярин Матвей Рамадановский нам чарку поднес меду пенного, а боярыня его белолицая поднесла на подносе серебряном полотенце новое, шелком шитое. Угощали нас 3 дни, 3 ночи, и все слушали, не наслушались. Не сияет на небе солнце красное, не любуются им тучки синие. То за трапезой сидит во золотом венце, сидит православный царь Иван Васильевич. Позади него стоят стольники, супротив него все бояре да князья, по бокам его все опричники. И пирует царь во славу Божию, в удовольствие свое и веселье, и все пили, царя славили. Лишь один из них, из опричников, удалой боец, буйный молодец, в золотом ковше не мочил усов. Опустил он в землю очи темные, опустил головушку на широкую грудь, а в груди его была дума крепкая. Вот промолвил царь слово грозное, и очнулся тогда добрый молодец. Гей ты, верный наш слуга Киребеевич, аль ты думу затаил нечестивую, али славе нашей завидуешь, али служба тебе честная прискучила? Неприлично же тебе, Киребеевич, царской радостью гнушайтеся. Отвечает так Киребеевич, царю грозному в пояс кланяясь: государь ты наш Иван Васильевич, не кори ты раба недостойного, сердце жаркого не залить вином, думу черную не запотчевать. А прогневал я тебя, воля царская, прикажи казнить, рубить голову. Ведь как я сяду, поеду на лихом коне за Москву-реку покататися, у ворот стоят утесовые их красные девушки да молодушки и любуются, глядя, перешептываясь. Лишь одна не глядит, не любуется, полосатой фатой закрывается. На Руси, на святой нашей матушке не найти, не сыскать такой красавицы. Во семье родилась она купеческой, прозывается Аленой Дмитриевной. Как увижу ее, я и сам не свой. Опускаются руки сильные, помрачаются очи зоркие, скучно, грустно мне православный царь одному по свету мается. Одного не сказал тебе, что красавица в церкви Божией перевенчана, перевенчана с молодым купцом по закону нашему христианскому. За прилавкою сидит молодой купец, статный молодец Степан Парамонович, по прозванию Калашников. Отзвонили вечерню во святых церквах, за Кремлем уж горит заря туманная, запирает Степан Парамонович свою лавку дверью дубовую да замком немецким сопружиною. И пошел он домой, призадумавшись, к молодой хозяйке за Москву-реку, и приходит он в свой высокий дом. И девица Степан Парамонович, не встречает его молодая жена, не накрыт дубовый стол белой скатертью, а свеча перед образом еле теплится. Вот он слышит, в сенях дверью хлопнули,
Потом слышит шаги торопливые, оглянулся, глядит, сила крестная. Перед ним стоит молодая жена, вся бледная, простоволосая, косы русые расплетенные, снегом инеем пересыпаны. Затряслась, как листочек осиновый, потом горько-горько восплакалась, в ноги мужу повалилась. Государь ты мой красное солнышко, а любей меня, али выслушай. От вечерней домой шла я ноныча вдоль по улице одинешенька, и послышалось мне, будто снег хрустит. Оглянулась, а человек бежит, и он сильно схватил меня за руки и сказал мне так тихим шепотом: что пужаешься, красная красавица, я не зверь какой душегуб лесной, я слуга царя, царя Грозного, прозываюся Киребеевичем. Ты не дай мне умереть смертью грешную, моя милая и драгоценная. Обними меня, поцелуй меня, хоть единый раз на прощание. И ласкал он меня, целовал меня. На щеках моих отопели горят, живым пламенем разливаются поцелуи его окаянные. Осмотрели в калитку соседушки, смеючись, на нас пальцем показывали. Опозорил он, осрамил меня, верную, непорочную. Ты не дай свою верную жену злым охульникам на поругание. На кого, кроме тебя, мне надеяться? У кого просить стану помощи? Как сходили, собирались удалые бойцы московские на Москву-реку, на кулачный бой разгуляйтеся для праздника потешиться. И приехал царь со дружиною, с боярами и опричниками, и велел тогда царь Иван Васильевич клич кликать звонким голосом: ой ж, где вы, добрые молодцы! Вы потешьте царя нашего батюшку! Кто побьет кого, того царь наградит, а кто будет побит, того Бог простит. И выходит удалой Киребеевич, царю в пояс молча кланяется. Вдруг толпа раздалась в обе стороны. Выходит Степан Парамонович, по прозванию Калашников. Говорит ему Киребеевич: а поведай мне, добрый молодец, ты какого роду племени, каким именем прозываешься, чтобы было по ком панихиду служить, чтобы было чем и похвастаться? Отвечает Степан Парамонович: а зовут меня Степаном Калашниковым. Родился я от честного отца. Не позорил я чужой жены, не разбойничал ночью и темною, ни шутку шутить, ни людей смешить. К себе вышел я теперь, бусурманский сын, вышел я на страшный бой, на последний бой. Не слышав то, Киребеевич побледнел в лице, как осенний снег. Бойко очи его затуманились, между сильных плеч пробежал мороз, на раскрытых устах слово замерло. Вот молча оба расходятся, богатырский бой начинается. Размахнулся тогда Киребеевич и ударил впервой купца Калашникова, и ударил его посередь груди. Затрещала грудь молодецкая, пошатнулся Степан Парамонович. На груди его широкой висел медный крест со святыми мощами из Киева, и прогнулся он, и вдавился в грудь, как роса, из-под него кровь закапала. И подумал Степан Парамонович: чему быть суждено, то и сбудется. Постою за правду до последнего. Изловчился он, приготовился, собрался со всею силою и ударил своего ненавистника прямо в левый висок со всего плеча. И опричник молодой застонал слегка, покачнулся, упал замертво. Повалился он на холодный снег,
будто сосенка во сыром бору под смолистый подпорень подрубленная. И увидев то, царь Иван Васильевич прогневался гневом, топнула землю и нахмурил брови черные. Повелел он схватить удалого купца и привести его пред лицо свое. Как возговорил православный царь: отвечай мне по правде, по совести, вольной волею или нехотя ты убил моего верного слугу, моего лучшего бойца Киребеевича. Я скажу тебе, православный царь, я убил его вольною волею. А за что, про что, не скажу тебе. Скажу только Богу единому. Прикажи меня казнить и на плаху несть мою повинную головушку. Не оставь лишь малых детушек, не оставь молодую вдову, да двух братьев своею милостью. Как на площади народ собирается, заунывный гудит, воет колокол, разглашает всюду весть недобрую по высокому месту лобному. И казнили Степана Калашникова смертью лютою, позорною, и головушка бесталанная во крови на плаху покатилась. Схоронили его за Москвой рекой, во чистом поле промеж трех дорог, промеж Тульской, Рязанской, Владимирской. И бугор земли сырой там осыпали, и кленовый крест там поставили. И гуляют, шумят ветры буйные над его безымянной могилкою. И проходят мимо люди добрые. Пройдет стар человек, перекрестится, пройдет молодец, приосанится, пройдет девушка, пригоневрюется, а пройдут гусляры. Песню споют. Гей, вы, ребята молодые, гусляры удалые, голоса заливные, красно начали, красно их кончайте, каждому правду и честью воздайте, дароватому боярину слава, и красавице боярине слава, и всему народу христианскому слава.